Здравствуйте, меня зовут Влад Белозеров. Я директор по оперированию компании Wargaming, занимаюсь проектом World of Warplanes. В этой передаче мы в некоторой степени отойдем от обычного формата с вопросами и ответами и расскажем вам о том, что будет происходить в нашей игре в ближайшее время. У нас приближается этап, важный этап открытого бета-тестирования, за которым последует выход игры в релиз. И сегодня мы хотим рассказать вам о том, какие важные события, какие сюрпризы ожидают игроков, участников нашего закрытого бета-тестирования. С началом открытого бета-тестирования у нас произойдет вайп. Иначе говоря, это обнуление ресурсов, которые у игроков были накоплены за период их участия в закрытом бета-тесте. Однако это будет касаться не всего. Будут обновлены кредиты, будет обновлено золото, техника. Некоторые исключения составит игровой опыт исключение будет сделано лишь для марок победы. Это такие характерные звездочки, полоски, бомбочки, которые игроки могут видеть на своих машинах. Эта боевая статистика будет сохранена, она не исчезнет. Кроме этого, в период ОБТ каждый участник получит некую сумму токенов. Это такое временное название для валюты, которая на период ОБТ будет заменять у нас игровое золото. Количество этих токенов будет зависеть от боевых достижений игрока к моменту начисления и может составлять довольно приличную сумму. Токены не являются полноценным игровым золотом, но мы найдем им полезное и приятное для участников тестирования применение. При выходе игры в релиз у нас будет вайп, это будет полное обнуление. На это есть определенные причины. Дело все в том, что одной из задач открытого бета-тестирования является тестирование игровой экономики и баланса, а также выявление и исправление различных недочетов, связанных с этим. И мы хотим, чтобы все игроки были в равных условиях и не дать возможность кому-либо воспользоваться недостатками системы, пока мы ее не отбалансировали. Релиз игры — это волнующий момент, который с нетерпением ожидают наши поклонники и который изо всех сил приближает команда разработки. Участники закрытого бета-тестирования будут премированы за упорную работу, за те страдания, которые им пришлось перенести вместе с нами со всеми. Это разнообразные плюшки, подарки. Думаю, что главное, что порадует, это объявление о том, что, разумеется, мы подарим самолеты. Это будут интересные машины. Раздаваться эти самолеты будут по правилам, которые мы хотим сделать прозрачными и понятными всем участникам бета-тестирования. Тестеры будут разделены на две группы. Первая группа – это те, кто налетали свыше 100 боев за весь период тестирования проекта. Вторая группа – это тестеры, которые налетали свыше 700 боев. Различие между этими группами будет заключаться в том, что те, кто налетали больше 700 боев до момента выхода игры в релиз, они получат не только все те же плюшки, которые получат группа 100 плюс боев, а еще и плюс подарочные самолеты. Пускай названия этих самолетов пока что останутся в секрете. Можно сказать, что это будут два истребителя и один штурмовик. И это будут весьма интересные машины, которые порадуют своих владельцев. А вот кто именно получит какую машину или какие машины, это зависит от того, на каком этапе человек присоединился к тестированию проекта на Альфе, Глобальной Альфе, Закрытой либо Открытой Бете.